Всем привет, с вами крестьяне. Сегодня уже вечер. Целый день не снимал. Сегодня знойный ветер, 20 метров в секунду. Не знаю, там Денис говорит, косили. Кое-где, говорит, волки повыдувало. Вот. Пораскидывало. Вот здесь вот вижу, волков нету. Вот. Ну, ничего не сделаешь. Страшный ветрюга, вообще страшный. Короче, сегодня лупанули хорошо. Но МТЗушку сегодня заводили чалкой. Вот. Магнета что-то это, как его называют? Контакт. Подгорел контакт. Мы сами не разбирали ничего. Магнета сняли. Ну, завели чалкой его. Вот. Веревкой. Тросика нету с собой, ничего. А веревки вот эти вот германские. И германской веревкой завязали. И буксирнули. Сороковкой. Вот. Ну и сегодня походили хорошо. Вот. Крепко лупанули, вообще крепко. Тут если смотришь аж вон туда. Вот. Там все черно. Загонки забивал Егор уже. Вот, я уже загонки не бил. А Егорка сам. Я на МТЗ сегодня катался. Вот. Скажу, друзья, мой Т-40 против МТЗ это сказка. У меня в Т-40 тишина вообще. А в этом гремит, блин. Двери открытые насквозь. Наверное, меня продуло, блин. Голова болела сегодня, блин, таблетку хлебанул, отдохнул. Вот. Ну, эти, как их называют, волки неимоверные вообще. Здоровлючие. Тут, если толкать, наверное, кучи будут бешеные. Ну, сено немножко пересохшее, конечно. Но ничего не сделаешь. Хоть так, да и то ладно. Вот. Они сегодня хотят, наверное, забить. Егорка молодчага вообще. Рубашит только так. У него все горит. Душа горит. Вот она, все, волки, вот они лежат. Раздуло, вот она. Куски сена лежат, вон они. Это все сено лежит. Раздуло. Да, жалко. Но сегодня и передали ветер такой. И вот в эту сторону ветер сильный. Кое-где ложит. Но ждать уже некогда. Ждать уже время нету, все. Жданчик кончился наш. А в ту сторону броет, просто броет. Наверное, не успеют они сегодня. Что-то я смотрю, что загоночка большая. Вот это они влупили. Там немножко, что-то мне кажется, как клинушек будет, что ли. Ну, это для них клин, это игра. Да, здесь уже все сходится. Денис ездил сегодня, отвез магнета сразу на на Калиновку и резал корову там. И до часу, наверное,
Мы с Егором вдвоем лупили. Да, вот здесь вот просто броет, друзья. Здесь вообще вот все в бритву. Вот эта сторона ветровая. Не, они сегодня не успеют. А вчера они ездили за коровой на выпаса, а я вечером сам уже косил на МТЗ. Сначала я косил на этом, на Т-40, круг дам на Т-40, вот, потом на этом, на МТЗушке. Круг не прогребаешь, а потом думаю, да ну его нафиг, Т-40 поставил и только на МТЗ начал косить. Вон выдувает, видите, что делает. Вон дунуло уже. Дунуло, а здесь зеленое. Здесь все зеленое, друзья. Вот. Вот. Туда его сено, это, блин. Жалко такой ценой, как говорится, добытая. А что-то там кусок не прокашенный. Наверное, может там норы. Пойду на норы схожу. Скорее всего, норы. Это Егор остановился. Вот так с виду смотришь, там сена вообще ничего нету, да? А есть, он просто что низко берет вообще. Вот, сено вон какое там, ну, четверть. Колынок вот есть. Ну, его просто броет хорошо. Под самую землю выбривает все. Ой. Может, немножко будет ветер задувать сегодня. Так что прошу прощения за звук, если будет немножко задуваться. Ну вот гребли как грабли здесь на бугре. Как раз бугор. Вот, выгребли хорошо. И землю аж немножко как взборонили. Вот волосянка, друзья. Сейчас он по волосянке идет. Будет идти. Вот пошел уже по волосянке. Сильно далеко отошел. О. Уже точить надо. Вот у меня такое ощущение, как будто винт немножко открутился, что ли. Ну идет только так. Даже. Не стучит, не пищит, не трещит. Просто косит и все. Так, вот мы и к норам пошли. Наверное, норы здесь. Только не знаю, старые или новые. Ого! Тут целые хаты. Тут уже рыл кто-то. Наверное. Домики эти или нет. Ничего себе. Это старые дома. Тут нет, не ходил никто. Нету здесь следов. Здесь рыли уже. Барсуков взяли здесь кто-то. Угу. Вот это норищи.
Крепко работали они, да? Ого, как бугор, как этот, как холм. Как будто холм. И вот такое вот, друзья, забитая. Ну, тут-то им, в принципе, немного крутануться. Сейчас я посчитаю, сколько метров. Значит, есть 2 круга. Да, здесь метров 30. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33. Вот в эту сторону, видите, как хуже косит. Ветер сильный. Вот, ветер не дает косить. Пойдет, что теперь? Не без этого. Что, или объехали, или... Да, объехал Денис, наверное, на это. Наверное, граблями прогреб. Я смотрю, что здесь как не прокосило. Объехал. Вот треугольничек немножко как есть. А остальное граблями он просто гребанул, наверное. Муравейник. Сегодня я косил, когда муравейник на Дениске нам поймал. И это. Вылазил с кабины. Приподнимал, не стал наглеть. Вот. Приподнял полотно, положил на муравейник его. Потом включил и опять дальше поехал. Я говорю, сегодня не снимал ничего. Голова еще до сих пор болит. Косы я утром в 5 часов встаю. Косы наточу. Вот. Пацаны приезжают, уже как раз косы готовые. Все. К бою готово. Сегмент сегодня Денис сам клепал. Я говорю, я не выходил целый день. Ну не целый день, вот с часу, как я. Он утром приехали, чалкой дернули его, завели, магниту сняли. Ну искра вроде была. Он вот заведется, только даст голос, что он хочет завестись. А не заводится. Мы его, блин, наверное, раз 5 или 6 дернули. Потом свечку, ну, раз дернули, потом свечку поменяли. Вот. Свечку поменяли на этот. Искру на руку я не проверяю, боюсь. Так посмотрел, вроде бы, говорю, блин, Денису есть искра. Он магнитой дернул на эту. Вроде бы есть, она, видно, неполноценная была. Еще несколько раз дернули, я говорю, давай снимем магниту, дядя Витя отвези. Сказать, дядя Витя там все сам сделает. И дядя Витя, сосед, посмотрел, говорит, это, сгорел один контакт. Но он контакт другой поставил. Сейчас привезли, не ставили еще ничего даже. Магнита еще даже и на месте нету. Вот. Тишина. Только на граблях этот пальчик притыка. Бедная притыка, она вся белая, блестит. Денис ее покрасил уже. А от краски там и след простыл. Егорка Дениску обгоняет на целый круг. Ну вот сейчас они круг дадут, сразу все исчезнет здесь.
30 метров напополам. Нет, сегодня не забьют. Сегодня они ее докончат. Да. Сейчас надо у Егорки посмотреть, может немножко гидравлику приподнять. Мне кажется, как низковато, что ли. Вот на этой волосянке новые сейчас эти сенокоски. Вот такие КСки 2.1. Они не косят. Пробуксовывают. Шкивы там маленькие сильно. И ремни тянут, сильно тянут. А не косят они. Все равно простукивает и все, и сразу забивает. Вот. Потому что здесь она вот как кошма. Натурально как кошма. Хорошая, густая. Самое наборище вот. И мы всегда заходим в самые пекла вот такие, где самое сильно вот она торчит. И все. Да не пойдет, я думал, низко нет, не пойдет, пойдет. Ну-ка я посмотрю там этот. Винт не открутился. Нет, вроде бы винт не открутился. Не открутился винт. Да, в эту сторону вообще плохо косит, вообще. Ну ничего, пойдет. Я вчера косил, тоже такие вот петушки оставлял на Денискином. По колесу идешь, я на диску всегда говорю, что ты, блин, немножко это дальше бери. А сам также, друзья, и косил. Нисколько не... Денис говорит, ну что, а не отрегулируешь там это, когда то колесо стояло большое, по нему видать уже, что это. Ну, отдаляешь сразу. А с этим колесом никак не получается отдалять. Колеса сведенные. Вот эта сенокоска мне все равно лучше нравится. Денису не нравится, что у него это посередине стоит этот прицепное. Говорит, давай немножко сместим, чтобы выгребало все, говорит, в чистую здесь. Чтобы здесь все чистую выгребало. Я говорю, ну все нельзя, все равно надо оставлять хотя бы сантиметров 30 для пятки. У нас-то пятка идет, не косит. А если будет, говорю, это полностью волки, то она волки краев будут разбивать будет полотном. Вот. Я говорю, у нас, мне кажется, нормально здесь. Я сколько сантиметров 70 не прогребает. Все за другой круг прогребает, зато 70 сантиметров этих. Вот. Самое нормально, говорю. Племянник у меня наварил тоже 2 полотна, как я объяснял. Он в России живет. Говорит, нормально вообще, говорит, дядя. Как зайдешь, говорит, как маханешь, говорит, 2 полотнами. Мама дорогая. Он все точно, как я ему объяснял, ну, как я вам объяснял, он все так и сделал.
туда лучше броет. Пойдет. Утром наточу, они зацепят волокушу. Вот. И Егор будет толкать. Все, там уже назад еще раз сходят и туда, и все. И уже будет пусто. Егору потом можно будет отцепляться. Так, все. Мои сыны пошли в работу. Всем привет, с вами крестьяне. Тут толкается хорошо, это не пырей. Толкает на 4-й. Вот, Денис пошел, последнюю прогребет там. И будет порядок наводить потом. Вот здесь, где он толкает. Поставили магнито сегодня. Завелся как младенец с полбрыка. Прыг только. Дядя Витя нам как сделал магнита, там искра капитальная. Как отпускач работает? У украинца спрашивает, он говорит, ну говорит, поршень іде, іскра затається і жде. Поршень підійде, а на як щелкніть, говорить. І він назад піде. Так и мы сняли там этот, ну снимали вернее. Магниту я дырочку тряпочкой закрыл, чтоб шестерня не выскочило ничего. Потом так же само на место все поставил, как снимал. Там на этом дырочка есть специальное отверстие. Это на мертвую точку ставится магнита. И все. Я, правда, с этим делом ни раз не имел. Дела не имел с ним. Но ничего. Все, вот вчера кошенное. Вчера и позавчера. Все, сегодня толкаем. Но пахнет сеном. Сено уже трещит. Вот так что. Нормально. Там аккуратно все делает, чтобы на полосу не заезжать. Вот, подъезжает на дороге, останавливается. Как раз волокуша в аккурат ложится. И все, и попер. Сначала начал толкать на 3-й. Я говорю, включай ему 4-ю и пошел. На 3-й скорости ему разговаривать. Но там самое главное, вот норы будут. Вот здесь и вот здесь вот норы. Вчера я показывал вам. И все, остальное Денис будет сейчас сошкребать. Сейчас он их поставит как солдат на построении. Ровненько. И все, и будет только пекти. Но все равно, вот сейчас вот еще не это, а наберутся грабли капитально. До отказа наберутся. Вчера шпренгель там отлетел по этим, по пырью. Как скакали, как на лошади в галоп. И на граблях там поперечина, растяжка лопнула. Ну ничего страшного нет, я сильно не распереживался. Мы ее взяли, отломали до конца. Вот сейчас возле вагончика бросил. Тут поле другое, здесь ровнее поле намного, не как на пырье. Так что толкаться будет побыстрее. На пырью там на 4-й не покатаешься. Вот, а здесь свободно. 4-кой пошел. Так, ладно, пусть работают, а мы пойдем в люлю. Надо вообще-то сейчас побриться. Вот. Сенокоски я утром наточил, приготовил на все заранее. Потом будем опять цеплять их. Не знаю, вагончик, наверное, придется опять перетаскивать дальше туда. Чтобы потом до вагончика какого лешего мы будем подъезжать, опять отъезжать.
Вот. А лучше сенокоски зацепим туда. Вон, протерла все эти, блин, заклепки, постирала с этими прижимами неправильными, блин. Ну, дядь Коля должен привезти уже вот на днях. Чтобы вот такие канавки были большие. Потом будет нормально. А они сегодня заклепали, вот она. Видно, поклепки била. Я сегодня взял, крутнул. Ну так, ничего, вроде бы все нормально. В полном боевом. Все, пускай работает. Пойдем отдыхать. Я сегодня встал в 4 часа. А уже в 5, 10 минут 5 было. И уже светало. Уже посерело так вот. Вот она растяжка. Снизу, которая приварена была. По свежаку прям отломалась. А здесь мы отломали уже. Били и зубилом колотили, блин, чтобы отломать. Сегодня. Ну, отломали. Вот. Свежак. Теперь это надо на прицеп или куда-то бросить. Пускай. Вот поле будет сейчас как полигон. Сейчас они все в чистоту сделают. Чистенько будет. Никаких. Ни одной сининки не будет лежать на поле. Все будет строго голо. А вот так вот мы будем смотреть и одну кучу должны видеть. Только одну скирдежку мы увидим. Вот если мы так будем смотреть. Все. Вот так должно быть ровно. Чтоб никаких кривин, ничего. Но он немножко скривит. В эту сторону, смотрю, пошел. Потому что там, вот смотрите, видишь, как загонку он бил туда чуть-чуть. Ну ладно. От этого сена меньше не станет и больше не прибавится. Так что все будет нормально. Егорка толкал. Увлекся, перетолкал лишнее. Все, сейчас будет назад равнять. Ну и ладно, на следующий раз бы с другой стороны толкал бы, потом бы это подтолкнул. Что, обязательно? Нет, вот он сейчас сразу выровняет. На место его поставит. Он что-то увлекся. Видно, что-то думал. А что, молодой? О, на место поставил ее. Все, сейчас опять поедет. А я отсюда смотрю, и мне интересно, что будет делать. Нет, он все равно развернулся, на место ее поставил. И поехал опять толкать. Ну, работает быстро, я скажу. На 4-й гайд дает, блин. Только шумит. Вот, молодец. Волокуша 8-метровая. Ох, подбирает. Мы ее подварили, все сделали. Вот. И нормально. Все, уже столкал немножко. Большую кучу. Сейчас, наверное, там сбоку толкает, теперь с другой стороны. Сейчас оттуда столкает опять сюда. И опять в большую кучу потолкает. Чтоб трактору легче было. Вот, и куча больше будет. 5 с одной, 5 с другой. 11. Почему не есть? Потому что одну не толкает он. В одну все сталкивает. И с другой стороны так же само. 11 пойдет прямо в этот, в торец. И 5 оттуда, 5 оттуда. Получается 22 маленькие копешки в одной куче. Вот так. Все, Егорка отсчитал, наверное, 5 штук. Попер назад. Смотрю, без дыма идет. Значит, на первой, наверное.
Жалеет старичка. Правильно делает. В большие кучи надо без дыма. Маленькие можно на 4-й. О, на улице жарень такая страшенная. И ветер еще вдобавок. А вот уже вторую кучу сталкивает. Так кучу уже первую столкнул, наверное. Вот сейчас вторую уже сталкивает. Вперед можно на 4-й, а назад на 1-й. Как раз сюда дотолкает, и будет уже обед, наверное. Пообедаем. Ох, ветер аж гудит. Все, пусть толкает. Вот, толкает. Назад уже на 4-й. Так можно часами сидеть, наблюдать, когда кто-то работает, да? Самому сидеть спокойненько в вагончике, на печке, задницу греть, тряпочку постелил и сидишь, наблюдаешь. Вот он сейчас опять в ряд их поналожит, потом опять в большую. А здесь работает, слышно так. Старичок не дымит ничего, в паровозике не играет, не пускает дымок. Она едет и поет песню: а нам все равно, а нам все равно, хоть и боимся мы. Так, все, сейчас должен где-то уже здесь останавливаться, назад должен ехать. Вот здесь должен, все. Ого, что он дальше решил? А, вон где ж. Ну и правильно, чем меньше ездить, тем лучше. Сам знает. Лишь бы Котовского здесь сделали. Полигон. А испарение прям здесь видать. Как испарение идет. Сейчас встретятся два друга. Т-40 и МТЗ. Друг другу: привет, привет. Все, мы работаем. Привет, привет. И утром два привета. Выровнял. Все, работайте дальше. Так, 13. $28. Вот так надо, друзья, работать. Вон. Одну сторону влупили. Эту сторону уже добивает Егор. Денис за ним на пятки наступает.
Вот. Не дает ему даже продыху. Эх, друг друга подгоняет. Сорокет не сдается. Самое главное, не дымит. Волокуша, думаю, блин, дыметь будет. Нет. Что-то солярки мало опять стал нюхать. Когда толкает, например, если день хорошо толкает, сорокет выходит. Вот, а когда косит 2 царик. Ну, чуть-чуть там еще с копейками. Вот, а так нормально. Вот так и стоит жара, этот зной. Вообще никуда не гоже. Все, в ряд их повыстроил. Сейчас будет надо толкать еще одну. Вот сейчас еще одно, потом уже будет в большие. Опять в большую будет пихать. И так вот хорошие кучи у него получается. Вот. А Денис от начала и до конца прогребает. Тоже у него входит все в грабли. Он сначала одной стороны начинает брать. И потом уходит, смещаясь по волку. И как раз, когда туда находит, уже на край, уже другая сторона забивается, смотрю. Вот видите, он как едет? Зигзагами. Вилюшками так. По прямой не едет, чтобы она везде брала. Вот вилюшкой, он как раз полный набирается. Все, пошел. Большую толкает. С той стороны она сильно большие кучи. Потому что я смотрю, одну берет. Одна или две там. Ну, короче, вон на всю волокушу, друзья. На всю волокушу, на большую. Полностью на всю. И потолкал он туда до большой кучи. Сейчас он приедет, надо у него узнать, сколько он сразу берет. 2, наверное, или 1. Если таких больших куч, то лучше штуки 4-5 не надо даже таких, наверное. Там вообще надо смотреть по этому. По объему, по работе. Вперед 4, назад 1. Вперед 4, назад 1. И быстро будет получаться вообще. Махом-махом. А татарам лишь бы даром, а казахам лишь бы махом. Вот так вот смотрю на это чудо толкающее, блин. Думаю, вот это да. Мне кажется, это мелкая вот трава. Ее, наверное, даже не возьмет этот пресс-подборщик. Ну, как он называется? Рулонник. Он будет ее в этом бить просто в этом, как балансир. Она не будет скручиваться как мелкая. Она же мелкая, там 20-сантиметровая. Вот. И она будет рваться и не будет наматываться на рулон. Вот если такой вот пресс толкающий, квадратный, как у нас здесь есть классы, там до 500 килограмм один тюк прессует. Ну, это большая фирма есть, вот у них там есть такие. Ну, там плиты так плиты, о, как хлопнет плиту, блин. Хорошо работают. Отключусь немножко.
Последнее. Сейчас уже придут кушать. Все, последнее, к вагончику подъехали уже. Вот эти три этих волка собьют. И все. Потом уже на ту дальнюю поедут. Ну, дальняя тоже там хорошо. За сегодня, короче, опять не собьют. Все, последнее. Ох, и ветер разыгрался, он какой. Тазик выдуло, блин. Ладно, ничего не будет. Сейчас он последнее собьет. Пойдем покушаем. Так, время я говорил сколько? Ну-ка, время у нас сколько? 14:34. Все, последняя, пускай сбивает. И будем. Смотри, какая муха. Назойливая. Все, отключаюсь. Все, уже пошли сбивать. А, он уже там одну сделал. Говорю, что-то. Ветер капитальный. Сейчас будет. Ты манул и стал. Все, дальше давай. Еще те две сейчас возьмет. Сегодня весь день толкает. Вот здесь немножко еще останется добить. А он здесь тоже еще середку разбил, сразу уже показал, что середка вот здесь вот. Где там он? Най, вот она середина. А вон туда еще такой же самый длинный. Вон там длинно. Пойду Егорку сменю. Пусть он поспит. Сегодня будет обрабатывать видос. Вот ему поспать надо. Потому что сильно долго видосик обрабатывается потом. Пацан до 3:30 не спит. Он обрабатывает не так, как я. Вот, немножко отдохнет пускай. Так, все, продолжаем ролик. Последнее уже добивает пацаны. Вот это вот я сталкивал. Вот эти вот 4 кучи. Вот это одна большая. Вот та. Вторая. Вон там 3-я. И 4-я вон та. Это я сталкивал. А вот тоже Егор добивает. Я Егору сегодня говорю, иди поспи, а то сегодня ролик закачивать. Он опять обрабатывать будет его. Вот, и поэтому я ему говорю, поспи, чтобы потом завтра более-менее было. Так, надо убрать немножко сдалека. Вот, там они сейчас 15-ю покладут. 15 кучек будет. Вот. Но меньше получается, чем на парию. И сено немножко похуже. Вот. Почернее сено. Ну, пойдет. За неимением лучшего пойдет и худшее. Что теперь сделаешь? 2 дня покосили. Теперь вот столкали день. День толкаем. Вот. А завтра надо будет заскирдовать. Завтра заскирдуем, переедем туда.
Вот, и там будем до конца. Ну там как этот уголок, так, косынка. Вот, она клин. И потом пойдет туда, в ту сторону. Вот, клин этот забьем. Там немного его. Вот, бросать тоже клин неохота. Он метров 150, им там 2 часа покрутиться, и клина этого не будет. Вот, а потом пойдем уже оттуда начнем. И опять в ту сторону. И второй клин уберем. Вот, забьем эту полосу тогда до конца. И все на этом. А я потолкал и это. Помылся пошел. Помылся. Утром побрился, все. Теперь вот отдыхать надо. Дым что-то сегодня опять. Сегодня он смог стоит капитально. Все, друзья, всем удачи, всем пока. Оставляйте комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Всем удачи!